А ты знал, что у Аллаха есть свои птицы? Их зовут Абабиль. Это необычные создания. Это воины неба, посланные самим Творцом, когда армия слонов направилась разрушить Каабу. Абабиль — это птица, которая летает месяцами, не касаясь земли, спит в полете, ест в полете и способна преодолеть 14 тысяч километров без остановки. Их скорость 65 километров в час, а живут они до 20 лет. Ни одна птица в мире не сочетает такую выносливость, точность и подчинение. Аллах выбрал не самых сильных, не самых крупных, а самых преданных, и через них Он уничтожил армию, без меча и без звука, потому что когда ты с истиной, даже слабое становится оружием, а когда с тобой Аллах, никто не одолеет тебя.